Здравствуйте, ребята! Вот так сегодня выглядит песчаный пляж. Я наконец-то на своем любимом Азовском море. Сегодня первый день буду купаться. Погода выбрана чудная. Солнышко где-то спряталось. Дело идет как бы к дождику. Может, правда, и пройдет мимо. Вы посмотрите, сколько людей на море. Жара, конечно, в Мариуполе. Но вода теплая. Вода вот такая вот прямо прелесть. Вот я собственной персоной. А вот море. На побережье яблоку негде упасть. Это у нас называется поселок Песчаный. Он поселком его назвать можно, конечно, он так и называется, но это просто часть города. А от нас сюда ехать, ну, минут 10, может даже меньше. Это Приморский район. Зимой здесь такое, знаете, запустение. Одна улица и море. А вот летом здесь, конечно, вот так вот поселок. Посмотрите на него. Я сегодня не буду вас долго мучить съемкой, потому что очень хочется искупаться. И боюсь, что если не искупаюсь, может начаться дождь и все. Вода, конечно, вот то, что мне и надо. Парное молоко. Парное молоко. Конечно, озеро в Киеве красивое по-своему. Но море есть море, товарищи. Не вам это рассказывать. Я думаю, что все любят море. И, наверное, всю зиму мечтают попасть, погреть свои косточки на песочке и искупаться в море. Всего хорошего вам, дорогие. Хорошей трудовой недели. После, я надеюсь, хорошего отдыха. Пока.